Приветик, здравствуйте! Мы едем в гости. У нас сегодня хорошие новости. Наши друзья получили дом от государства. Сейчас я вам его покажу. Так. Видишь, черная машина где-нибудь есть. Так, я снимаю. Так. Вот в ту сторону вот в ту сторону домик направо, наверное. Да. Вот их там. Ой, какие красивые эти двери. Ну, уже и живут люди, смотрите, уже елки поставили. Да, в тартарах останем. Вот. Смотрите, уже заселились люди, готовятся к Новому году. Не надо вообще здесь парковаться. Все. Ну вот, ребята, вот он, дом новый. Я первая захожу. Так, вот вход, лестница на второй этаж. Давайте начнем сразу вот отсюда. Я так понимаю, что здесь у них зал. Смотрите, вот здесь гостевой туалет. Здесь у них кладовочка. Сейчас я поснимаю, а потом вас всех пущу. Так, кладовка небольшая. Вот так она выглядит со стороны, видите? Свет я не включила, поэтому... Ну что, хозяева, заходите. Вот это, я так понимаю, столовая и кухня. Какая кухня у вас классная. И вот здесь небольшая кладовочка. Смотрите, нету еще ни полок. Здесь, по идее, должна быть стиральная машина и сушилка. Место для холодильника. Это место для плиты. Вот здесь плиты еще нет. А вот это место для посудомоечной машины. Это вот отопление у них. Расскажи про отопление. Air to water heating system. Air to water heating system. Это что означает? Я первый раз такое вижу. Жанна, я тебе книгу дам и почитаешь. Жук. Сам не знает. Ну, в общем, вот это, я так понимаю, засасывает воздух, греет его. Да. Она путем как-то сжатия, перегонки воздуха нагревает воду. Путем перегонки воздуха нагревает воду. Первый раз такой систему. И потом вижу. еще за счет рециркуляции теплого воздуха она опять там что-то подогревает. Нагревает. Так в батареях, Игорь, вода или... Вода. Вода. Здесь вода и полы с отоплением тоже. Вот, смотрите, в батареях вода и полы с отоплением тоже. Да, на первом этаже. Поэтому так в доме тепло, очень тепло. Вы же не оставляли отопление включенным на ночь? Это типа там новая система отопления, и они говорят, что до 80% экономичнее, чем любая другая система отопления. Это новые технологии, короче. Понятно. Ну, там очень классно. Там очень тепло. наверху увидишь, дверь откроют, бойлер, там космос. Да? Совсем другой, да? Да, там абсолютно все другое. Там И сколько лет вы ждали этот дом? 16? 15 лет и 9 месяцев. 15 лет и 9 месяцев ждали этот дом. И скажи мне, то, что вы получили сейчас гражданство, это повлияло на получение дома? Нет, абсолютно. То есть это вообще вот так долго люди ждут? Ну, у кого-то почему-то быстрее получается. Но у нас так долго было, потому что на этой стороне города почти не строили новые дома. А мы указали в очереди, что мы только в этой стороне города. Все понятно. То есть скорость получения дома еще зависела от того, от вашего желания, Да, где вы хотите если жить. бы мы указали где угодно, то, наверное, может быть, мы бы получили быстрее. Слушай, мне так кухня нравится. Вообще классная. Посмотрите, какая классная кухня.
Смотрите, шкафчики вообще. Это что, натуральное дерево, что ли, такой классный Да, материал? по-моему, самая дешевая хрень, которую можно Ну, купить. самое дешевое, не дешевое, но все равно классно. А вот это нужно будет лаком, что ли, покрыть, да? Нет, это такое готовое. Я думаю, Да? я через пару лет поменяю новое дело. Вот, смотрите, это типа, это не дерево, а вот такой какой-то материал, но выглядит классно. И самое главное, вам противопожарная безопасность. Холодильник надо покупать самим. Там Вытяжка. замечательно. Нет, просто это. Вытяжка работает, видите. И вообще классно. Ну, достаточно большой такой, видите, коридорчик. Сейчас мы поднимемся наверх. Ребята сейчас едут выбирать ламинат. Как видите, пол здесь просто вот внизу цементный с подогревом, а здесь просто вот каким-то ДСП, что ли, покрыто. Ну что, начнем. Вот смотрите, я поднялась. Сейчас вам покажу. Вот так обзорно. Вот я поднялась. 1, 2, 3 комната и ванная, туалет. А вот это бойлерная. Вот здесь бойлер для нагревания воды. Жанна, я тебе честно скажу, я не знаю, как его выключить еще. Ну вот эти кнопочки не надо выключать, нет? Нет, ничего. Ничего не надо выключать, да? Ну просто спрашиваю, потому что у нас бойлер ест очень много электричества. Не-не-не. И мы его включаем, выключаем. От этого, Вот от этой системы, да? Система вся, да, Слушай, как классно. Так, ну что, давайте. Комнаты все одинаковые, достаточно такие, знаете, небольшие комнаты. Вот, стройка еще идет. Ванная, туалет. Здесь кафель на полу, как видите. Небольшой такой воротничок, это все нужно делать им еще. Зеркало. Вот здесь воротник такой над ванной. Так, душа не вижу электрического. Здесь, наверное, особая система, которая называется Power Shower. Видите, электрического душа нет, но вода идет из бойлера. У нас тоже такой, один из наших душев тоже вот такой. Ну что, ванна, я думаю, достаточно хорошая. Очень тепло. Вот я прямо, знаете, отмечаю, что очень тепло в доме. Это достаточно редко так встречается, чтобы было в доме вот так тепло. А это вот вид со 2-го этажа. Это вон, смотрите. Так, сейчас мы приблизим вам. Океан видно. Супер. Вот это, где мой палец. Вот кафедрал. Это центр города, отсюда видно, видите. И коровки ходят. Какая площадь дома, Игорь? 1-й, 2-й этаж, вчера я посчитал, примерно 80 квадратов. 80 квадратов. Это, ну, все. Все вместе, да. Ну что, мне кажется, супер. Тебе вам как? Отличный дом. Ну, нам-то троим что. Ну да, мне кажется, отличный дом. Ну, конечно, небольшие комнаты, но все равно. Ну, Вам нам на видно. троих 2 спальни нужно. Здесь офис можно сделать. Самый Нет, маленький. нам на троих 3 спальни нужно. Мы поэтому Ну, поэтому, получили да. 3 поэтому. Вам на троих положено 3 спальни. Потому что она инвалидность, потому что она то спит, то не спит, и ей нужно как бы отдельно, это как приватное. Отдельная комната. Я сразу вам хочу сказать, что дом ребята получили, потому что у жены инвалидность 1-й группы, поэтому ей положена отдельная комната. Вот, и положено как бы, ну, такое жилье бесплатное. Ну, мне кажется, шикарно вообще. Подход на чердак. Сделано аккуратно. Я еще не лазил туда, не видел ничего. Ну, вот такой дом. Мне очень нравится. Вообще. Не очень большой, но... А государство оказывает вообще какую-нибудь помощь в выплате, в выплате чего-нибудь? Квартиры. Мы можем подать на грант, они типа должны дать какую-то материальную помощь, потому что мы прекрасно понимаем, что люди, такие как мы, переезжаем
у нас же ничего нету в арендованном Ну да, доме. конечно, да. Но сколько дадут, как дают, ничего не знаю и никто сказать не может, потому что это персонально зависит от жилья, которое ты получаешь, от членов семьи, от доходов семьи. То есть там персонально рассчитывается на каждого. Никто даже примерно не может сказать. Понятно. Поэтому я даже как бы сейчас вот я даже не знаю, на что хватит тех денег, которые дадут. Понятно. Ну да, понятно. То есть предлагают, если ты не берешь, значит тебя задвигают по очереди опять. Нам сразу сказали, что если мы от этого дома отказываемся, то следующее предложение будет не раньше, чем через год. Понятно. Это самое мало через год, только нам будет следующее предложение. И то это может быть какой-то старый дом, неизвестно, поэтому нам как бы ждать. Ну, ты знаешь, нет, мне дом очень понравился. Не знаю, как вам, но мне, например, очень нравится. Работы, конечно, здесь тьма тьмущая. Вот работы много, и полы, вот это все техника, это сколько, какие деньги. Но все равно. И продать вы его не можете, да? Нет, это пожизненная аренда, и он после нашей смерти, еще и дочка, если она захочет, она будет продолжать жить в этом доме. Ну, даже она не может его продать? Нет. Нет. Нет, это как То есть пожизненная это аренда, платишь и все. Понятно. Но будет какой-то момент, когда вы его выплатите, там вам не нужно будет платить? Нет. То есть новые дома сейчас по новым законам, если ты получаешь новый дом, у тебя нет возможности никак его не выкупать, ничего. А, ясно. Я почему-то думала, что вы выплачиваете определенную сумму, и дом становится вашим там через 10 лет, через 15. Это Нет. как аренда у государства пожизненная. И всё. Понятно. То есть вы платите пожизненную ренту? Да. Ясненько. Ну ладно, все понятно. То есть 1000 дают грант только на полы, да? Да. И еще на все остальное тоже дают? Примерно, да. На остальное там тоже кто-то говорит, что надо какую-то смету составлять, там типа цены магазинов, что вам нужно, что не нужно. И опять же, они там будут смотреть, сколько твой доход в семье. Не одного человека, а семье сколько доход. Работаешь ты, не работаешь, и то есть уже опять там всем индивидуально, короче. Да. Ну, хоть сколько бы дали, конечно, какие деньги нужно, это чтобы хотя бы одну плиту, холодильник, ну, на посудомоечную есть место, значит, ты же не оставишь ее дыркой, правильно? Вот. Посудомоечную, плиту, холодильник, стиральную машину, сушилка тоже нужна, на нее тоже есть место. Дырку-то надо все равно закрывать. Почему Конечно, нельзя было это... вот это до конца даже? Шкафы в спальне. Шкафы в спальне вообще нет ничего, Вот ни это до шкафов, конца ни почему кровать. нельзя было сделать? Ну, потому что там она под уровень. Там чтоб вода стекала. Вот я и говорю. Ясно. Ну, хорошо, хоть какие-то деньги дадут, и то хорошо. Мне кажется, да. Нигде не доделали. Нигде не доделали. Батареи холодные вообще. Нет, все равно там тоже что-то должно быть под ней, да? Влезла в кладовочку, смотри, она под углом, видите? Вот под углом, вот так, это под лестницей. Света здесь нет. Я пытаюсь вот посмотреть, свет здесь есть или нет. Вот здесь только вешалку как бы сделать, и все. Ну, обувь складывается, все такое. В туалете у нас... Еще раз вам туалет покажу. Туалет достаточно большой. Вот здесь, смотрите, сколько места. Сейчас вам так покажу. Вот, видите, достаточно объемная. Обычно в туалете бывает очень мало места. Они вот такие вот. Бывают вот такие гостевые туалеты, крошечные. А здесь достаточно все-таки много места. Небольшой зал, но все равно. Вот. Кстати, обратите внимание вот на это. Вот на эту штучку. Это регулятор температуры. Можно установить температуру определенную. В доме будет поддерживаться определенная температура. Вот. Я так думаю, на втором этаже я не обратила внимания, но там тоже такая штука есть. Вот. Ну, что сказать. Да, работы очень много в доме. Вот, допустим, полы – это большая работа, дорогая, скажем так.
Вот это все у нас достаточно дорого тоже стоит, знаете. Вот. Оставили места. Видите, это все же нужно что-то, так же не останется, нужно что-то туда ставить, значит, нужно покупать. Ни шкафов нет, ни мебели у ребят нет, поскольку, ну, так у них сложились обстоятельства, что вот, жена перенесла очень много операций, не до этого им было, и не было денег все это, знаете, покупать, собирать. Вот такие дома у нас дают. Вот видите, уже тут интернет предлагают. Очень многие уже живут, подключили все. У них еще дом находится вот так посередине. Вот видите, вот дома, как это называется, террас, как терраса дома. И вот эти дома, которые в середине, видите, они, конечно, намного теплее, чем вот этот отдельно стоящий дом. Видите, вот этот дом, который отдельно, на его утепление уйдет гораздо больше денег, чем вот на эти дома. Понятно, да, что если дом в середине, то от соседей тоже стенки создают такую тепловую подушку. Ну вот, видите, район новый, стройка идет еще построят дома. Вот там старые дома. Ой, я не пристегнута. Видите, неплохой такой район. Достаточно близко к центру. Ой, у кого-то стекла грязнющие. Вот, хороший район. Неплохой, дома хорошие. Мне понравилось очень. Есть такие другие частные дома. Можно. Здесь шопинг-центр прямо недалеко. Так что очень хорошее место. Интересно, автобусная остановка здесь есть? Не обратила внимания, потому что у них... Ой! Тамик, ты прешь не по своей дороге. Это мы по встречной чешем. А, вот нет. Да, вот автобус, наверное, видишь, едет впереди. Значит, где-то есть автобусная остановка. А, вот здесь точно автобусная остановка. Смотрите, какая у нас погода сегодня. Солнышко, небо прям чистое. Вот. И вот там шопинг-центр. Там большой магазин продуктовый, и аптека. И, в общем, короче говоря, там можно спокойно, не нужно выезжать в город, чтобы купить продукты. Вот там всего достаточно. И вообще здесь недалеко есть несколько больших таких торговых центров, так что район шикарный. Посмотрите на эти дома, каким цветом они покрашены. Они миллион лет вот таким цветом покрашены. Мы в этом районе, ну вот не в этом районе, а недалеко отсюда мы жили уже, наверное, лет 10 назад, да, если не больше. И вот эти дома всегда были вот таким черным покрашены, таким темным цветом. Видишь, убрали узкие, Что были? узкие. А, ну да, убрали. Здесь были. Сколько машин побились на... Сколько? Вот тоже. В Ирландии тоже никогда не будет безработицы. Они какую-нибудь ерунду придумают. Вот тогда вот, вот смотрите, видите, на дороге. Вот здесь стояли ограничители движения. Такие, знаете, заузили дорогу. И об них ночью масса народу, масса машин, короче, побились, и народу погибло. И наконец-то их убрали. И когда их поставили, все очень сильно возмущались. Думали, зачем вот это сделали? И так дороги узкие, они еще их заузили. Ну, вот такие дела. Все, мы едем домой, да? Вот так у нас, вот такие дома у нас дает государство. Можно, в принципе, получить всем, у кого доход не очень высокий, кто не может себе купить. Как говорят, что любой человек может подать на такое жилье. Но понятно, что дадут его не всем, а только тем, кто действительно в нем нуждается. Ну что, хороший дом, правда? Мне очень понравился. Да. Хороший дом, очень теплый. Меня прям вот это удивило, да? Очень теплый дом.